Сразу пока рисую, расскажу еще, что сегодня существует очень много вариантов рисования пастелью. То, что я буду делать сегодня, это исключительно руками и мелками. Но также используют какой вид, да, то есть наносят пастель, потом ее размывают спиртом или водкой, то есть создают такой как подмалевок, опять же, да, как в масле, и потом сверху уже начинают что-то рисовать. У вас это грунтованный холст? Да, эта бумага, она загрунтована специальным грунтом для пастели. Я даже, знаете, вот могу вам дать потрогать. Бумага ватмана? Бумага, ну да, она что-то типа ватмана. Да. И это вот у меня еще такой грунт, он как бы мелкодисперсный, да, не очень. А есть грунты, которые прям создают. Кстати, вот уголь у меня, угольная работа, она как раз нарисована на таком грунте. Там вы наверняка видели следы от кисти, там грунт, конечно, очень. Ну и опять же, да, я работаю. Чем отличается техника реализма, да, вот от того, что буду делать я? Реалисты обычно, как правило, начинают с какого-нибудь одного конца и вот так вот рисуют и заштриховывают полностью поверхность. А я предпочитаю работать, закрывая целиком весь лист, и вы сейчас это увидите, и потом будет проявляться постепенное изображение, то есть я как бы работаю по всей поверхности. Это ваше ноу-хау, да? Нет, это вообще стандартные принципы ведения любой живописной работы. Да. Просто ну, вот, реалисты, они, конечно, рисуют немножечко по-другому. Вообще, конечно, я обычно пользуюсь руками, но сейчас, чтобы это все было быстрее и более равномерно, я использую вот такой вот полипропилен, которым обрабатываю, это в строительстве его использую для прокладки труб. Вот, и он позволяет как раз вот делать вот такие растушевки. Вы, наверное, сейчас удивитесь, как быстро я нарисую картину. Сразу хочу сказать, что это именно, я выбирала специальный сюжет, да, под демонстрационный мастер-класс. Плюс я очень люблю море, рисую его практически с первых дней, как только начала рисовать. И, конечно же, рисую его довольно быстро. А в целом вот работы, если на пленере формата А3, они создаются примерно вот за 1,5-2 часа, и потом еще столько же времени нужно, чтобы довести работу до некоторые цифры. Нужна это минута сделать план? Да, можно, да, сделать? Да. Если вы потом все же решите вернуться к презентации, Да. то мы наконец починим. Все, хорошо. Если микрофон, мне кажется, давайте сейчас попробуем.
Да, многие еще... Цвета. Ну, Цвета. да, значит, ну, у меня есть референс, да, но если вы посмотрите, Там здесь совсем все по-другому. совсем, да. Я из-за того, что, да, много рисую на улице, я знаю, что камера, как правило, искажает очень сильно цвета, но и в целом я люблю очень такую нежную пастельную раму, наверное, это связано как-то с характером, с особенностями. И очень редко в моих работах бывают какие-то яркие, такие кричащие моменты, да. И в целом, вот, да, если вы посмотрите на фотографию, да, как бы в натуре такой яркости ее не будет, а так как я придерживаюсь все-таки реалистичной живописи, то для меня это скорее больше как фотография, ну, как исходная, да, какая-то композиция, да. А дальше вот я уже начинаю смешивать цвета, да, и чем хороша пастель, что вы видите, да, я накладываю сначала один цвет, потом другой, в итоге получается какой-то третий, но сейчас вот я уже, когда подойду к волне, да, там будет очень интересно. Сколько слоев Опять же, да, зависит от техники, от сюжета и от того, сколько выдерживает бумага. Потому что, как правило, если бумага не очень качественная, то уже на третьем слое начинается грязь, начинаются какие-то катышки, бумага начинает сворачиваться, и, в общем, получается не очень красиво. Грунты позволяют очень много слоев, ну вот вы сейчас увидите, да, то есть, ну, я, конечно, не считала, но вплоть до того, что там можно накладывать. Более того, качественная бумага позволяет также, как я уже говорила, да, если там работа, например, старая, или там что-то мне не нравится, я могу полностью там, с кисточкой смахнуть, стереть и нарисовать заново. Есть такие виды бумаг, вот пастелмат в частности. Ее вообще я прям под водой могу смыть полностью, все изображение под краном. Бумага пастелмат. Пастелмат, да. И абразивная бумага американская ЮАР. Вот, то есть ее прям... Она прям как наждачка, да, она есть разные зернистости, от 300 до 1000. И вот ее прям можно смывать под водой, и вообще ничего с ней не проникает. Они все, вот любой грунт и вот эти бумаги, которые я называю, они как раз и подходят для мокрых техник. То есть, несмотря на то, что пастель техника сухая, да, но, как я уже говорила, я хотела сегодня это сделать, но просто мы бы долго ждали, пока высохнет. Еще раз повторите бумагу американцев. Что? Еще раз повторите американцев. ЮАР. ЮАР. ЮАР, да, и пастелмат. Ну, она, по-моему, не американская. Пастелмат. Я правильно записала? Есть еще французская бумага Сен-Элье. Ее отличие, она тоже наждачка, но она из пробки. И туда как раз, если попадет вода, то у вас полностью она растворится. Да, ну, вот, она, конечно, тоже очень дорогая, там лист бумаги стоит 700 рублей. Да, ну и на самом деле пастель, опять же, да, к стоимости мы возвращаемся, но это так же, как и масло. Как я уже говорила, есть мелки, стоимость одного мелка доходит до 100 евро. Это вот французская марка Жиро, да, это вот самая такая. И при этом он очень тоненький мелок, он сразу там вот у вас будет стираться, стушевываться. Ну, вот, считается, что она очень качественная. Какой-то цвет такой есть? Ну, это самая дешевая наша бумага Палаццо, которая стоит, там, я не знаю, 25 рублей, по-моему, лист, но на ней грунт для пастели. Если я ничего не путаю, то это грунт шминки. Шминки. Да. Грунты есть разных цветов, есть также разных, ну, как бы их можно наносить разными кистями и создавать разные текстуры. Свет нужен. И все. Главное, что здесь было.
Вам всем видно? Да, конечно, вот я пользуюсь кисточкой. Что-то вам не нравится? Да, Штрихи То есть я могу иногда не попасть в цвет, да, и тогда я тоже вот пользуюсь кисточкой. Вообще, что-то исправляли? Есть специальная
клячка, ну, ластик-клячка, да, которая позволяет, не травмируя бумагу, именно снять ненужный слой. Видите, да? Но я стараюсь ею не пользоваться, потому что мне проще кисточкой что-то лишнее смахнуть. Да, кстати, вот так вот обычно выглядят руки и лицо, потому что все время что-то поправляешь, чешешь, да. Ну, на самом деле, да, я сейчас достаточно быстро все нарисую, но это такой процесс медитативный, потому что все время хочется что-то исправить, что-то поправить, найти какой-нибудь красивый ритм, положить как-то красивую линию, там, где-то что-то подправить. То есть сейчас вот я нарисую, да, и потом вот обычно я, как правило, рисую работу, потом вот я ее ставлю или отворачиваю, хожу, смотрю, что-то поправляю. То есть процесс может иногда затянуться. У меня были такие работы, которые и год. То есть я их рисовала, потом я не знала, как ее закончить, я ее оставляла, потом доставала, что-то исправляла. В общем, процесс такой медитативный. Вы каждый день рисуете? Да, каждый день. По 2-3 картины? Ну, это редко, конечно. То есть не обязательно результатом моего рисования в день должна быть картина. Да? Я стараюсь каждый день ходить на пленэр. Ну, вот сейчас холодно, я вот уже где-то месяц не хожу. Но в целом вот сейчас позволит погода, как у меня план такой, график. Да? Утром я иду на пленэр, потом я прихожу домой. Идет какая-то работа административная, да, это работа с галереей, с сайтами. Плюс я еще параллельно вот веду 2 организации, связанные с художниками. И потом я или работаю над какой-то картиной в процессе, или очень много времени у меня занимает эскизы, поиск каких-то решений, каких-то сюжетов. Я очень люблю серии, очень люблю рисовать одно и то же место, и для погружения, конечно, требуется очень такая большая работа, которую вот, я провожу дома. То есть мне же работа заключается в том, что вот как у меня было с узким, да, я ходила каждый день, рисовала, потом я смотрела на эти работы, я искала какие-то интересные композиции, я дома пробовала какие-то варианты, да, например, вот я пришла, увидела красивый закат, пришла дома, посмотрела, как бы его нарисовать, как сделать, потому что не всегда, вот я говорю, есть нужные цвета, да, то есть я, например, дома подбираю цвета, и на следующий день я выхожу на пленэр уже с нужными мне цветами и рисую. Вот, например, с архитектурой я где-то около месяца просто ходила и рисовала эскизы. У меня есть вот такой блокнот, посвященный именно мужскому. То есть я садилась и именно искала красивую композицию, красивый ракурс. Просто рисовала или углем, или карандашом. И потом уже как бы пробовала также маленькие рисовать в цвете, а вот большие работы, это именно работы уже нарисованные дома по моим каким-то наработкам, эскизам, которые я делала с ними. Ну, как бы вот такой вот процесс. То есть очень многие думают, да, что работа художника сильно рисовал. И... Ну, действительно, эта работа же, когда организовать выставку, все это разместить в галерее, ну, очень много времени да, занимает. вот, как вы с этим справляетесь? Потому что у меня рисовать такая половина еще делать. У меня получается сейчас, что я организовываю очень много выставок, плюс вот есть очень много административной работы. Я являюсь заместителем директора творческого объединения женщин-художников «Ирида». Это старейшее объединение «Ирида», да, «Ирида». Да, это старейшее объединение вообще в Москве. Председателю 85 лет, бабушке. И она настолько активная, она до сих пор рисует. Она вот мы сейчас, вот она меня выбрала как своим преемником, и очень много работы, конечно, административной. Да? Вот мы проводили московскую пастель, потом у нас сразу была выставка концептуального кино. И здесь вот я говорю, очень большой момент самоорганизации. Да? То есть для того, чтобы мне порисовать, я могу встать в 7 утра, или там, например, я могу занять целый выходной день и сказать, все, я сегодня сижу целый день в мастерской, меня не трогайте, ко мне не подходите, я рисую. Вот. Ну и, конечно же, работа на пленэре, она меня очень заряжает. То есть вот эта энергия, мне ее дает именно место, именно атмосфера улицы. Бывают какие-то творческие
творческий кризис? Ищете на это? Вы знаете, вот как таковых творческих кризисов я еще ни разу, то есть у меня не было никогда такого, чтобы я не хотела рисовать. Я думаю, именно поэтому, вот как говорит мой муж, да, что я как маньячка, да, просто, ну, это какое-то вообще странное желание, да, я очень много рисую. Спасибо мужу, который меня во всем этом поддерживает и терпит, Вот она энергия. и терпит, да. Вот, но иногда бывают, вот, когда была подготовка, да, к персональным выставкам, и когда очень много рисуешь, там, вот у нас сейчас открылась еще у меня выставка в музее Садовое кольцо, можете туда сходить. Там представлена ботаническая иллюстрация и пейзажи московских усадеб. И вот подготовка к этой выставке у меня там около 10 работ заняла практически месяц. Но это прям по 12 часов в день я рисовала, и плюс вот эта вся остальная работа. Конечно, после такой интенсивной работы наступает пауза, но я эту паузу как бы не потому, что я не хочу, да, рисовать, или у меня муки творчества, или у меня нет вдохновения. То есть я сама себя ограничиваю, я в это время стараюсь, опять же, да, или читать книги по искусству. Я вот очень много хожу в музеи и рисую эскизики. То есть это все равно работа продолжается. Да, я не работаю над какими-то картинами сюжетными, но я все равно погружена в этот процесс. То есть для меня на сегодняшний день вот все, что связано с рисованием, я живу по себя вот этим живу, как бы мне это очень дышу. Да. Первый этап, да, когда мы полностью покрываем лист пастелью, он, конечно, такой самый мной немножко нелюбимый, потому что иногда бывает, когда работаешь над большими сюжетами, ну, вот, работаешь пятнами, и ничего нет. И мой, конечно, самый любимый этап, это когда вот сейчас начинает появляться какое-то изображение, становится как-то что-то понятно. И я, конечно, вот здесь люблю очень медленно работать, на самом деле. Очень. Да, я сейчас вот все уже добавляю свет, последний этап, я потом покажу, как я делаю брызги, это тоже там есть определенная техника. То есть сейчас все, я добавляю пену, добавляю свет и доделываю какие-то уже нюансы. Свет имеется за белым? Да, ну вот это не белый, да, это вот светло-светло-желтый, как я уже говорила, да, в пастели очень важны оттенки, да, то есть масло я могу взять и смешать нужным мне тон, а с пастелью очень сложно, потому что вот вроде кажется, что вот эти все мелки одного цвета, но на самом деле они все разные по тону. Да. Вы с фотографии рисуете? Ну вот как сейчас. Вам нравится? Вы знаете, раньше я прям категорически была против рисования с фотографией, я только воспринимала вот рисование на натуре. Но когда вот стал вопрос о выставке в узком, и руководство сказало, что обязательно нужны большие работы с архитектурой, я поняла, что хотя многие художники раньше они как делали, да, они брали вот холст 50 на 70 и просто в одно и то же время приходили на пленэр и рисовали. Но сейчас, учитывая, что технологии не стоят на месте, есть возможность, да, там, взять фотографию,
то, конечно, я, как уже говорилось, там большие какие-то работы рисую с фотографией. Плюс вот сюжетные картины, которые я рисую, конечно, я за основу беру фотографию. Но это именно как основа. То есть очень редко, когда вот полностью идет срисовывание с фотографии, если только это, конечно, не ботаническая иллюстрация, но в ботанике это, как правило, вот, такие контрастные работы, да, и она подразумевает собой прям абсолютную достоверность растения. То есть там это определенный вид жанра, да, изобразительного искусства, и там, конечно, как раз вот нужно все четко передавать. Также вот пастель, она еще бывает в виде карандашей, то есть фактически там тот же пигмент, тоже связующее вещество, но они более жесткие. И пастельными карандашами как раз очень много рисуют портреты, реализм животных, ну и ботаническую иллюстрацию. То есть это все время какой-то такой процесс, да? Сначала что-то стушевываем, потом что-то добавляем, и какие-то цвета. Ну, то есть вы видели, да, я сначала делала темным, потом светлым, сейчас вот опять что-то темным.
принципе, да, понятно уже про технику. Сейчас я покажу один из способов добавления брызг. Берется, как правило, мягкий мелок. Вот так вот кружится. Теперь накрывается это все, конечно, калькой. Сейчас я принесу. Вот в такой кальке постельные работы не помещаются. Бывает, да, для туши. Калька для туши. Да. Потому что есть карандашная еще калька Но я не знаю, это вот самая обычная калька. для туши. И таким же способом мы делаем снег. А еще, конечно, способ добавления брызг, это когда используется гуашь и зубная щетка. То есть разводится гуашь до состояния такой сметаны и начинает брызгать. Ну, как я говорила, тут еще, конечно, можно очень долго работать над линиями, да, что-то добавлять, что-то делать. Но целью было именно показать, как вот создается пастельная работа фактически кончиками пальцев и ничем больше. Замечательно. Так что, ну, на самом деле, конечно, не все так просто. Фотография, да, с собой. Ну и фактически, опять же, да, в отличие от масла, пастель нам не нужно, чтобы она сохла, мы ничего не ждем. Я сейчас просто вытру руки салфеткой, упакую, ну вот закрою работу калькой, и я могу идти. Конечно, в этом большое преимущество пастельной техники от акварельной и от любой другой, потому что она позволяет, ну, достаточно быстро и относительно несложно будет создавать эффект. Но, насколько я знаю, очень многие люди именно не могут рисовать пастелью именно вот из-за тактильных ощущений. То есть очень многие люди не выносят, да, когда у них вот настолько грязные руки. И вот этот звук пастели по шероховатой бумаге. Да, скажет, у меня муж прям вообще не думает. Так что вот так. Если у нас еще есть, да, время, Да, конечно, есть, да. я могу быстро еще Артем, а включишь презентацию? показать презентацию.